своей естественной среде бурый медведь считается довольно мирным существом. Однако, почувствовав угрозу, этот зверь становится невероятно опасным, особенно вблизи людей. Именно по этой причине полиция штата Флорида, обнаружив хищника в жилом доме, была вынуждена срочно принимать меры. Большинство встреч медведей с людьми заканчиваются трагически, и смертельные исходы не редкость. Использование дротиков с транквилизаторами стало единственным способом избежать катастрофы. Но в этот раз ситуация оказалась гораздо сложнее. Транквилизаторы не подействовали. Хищник, почувствовав себя в опасности, ринулся к ближайшему озеру, где, наконец, препараты начали действовать, но медведь уже начал тонуть. Поняв, что медведь в бедственном положении, Адам Варвик, биолог из Всемирного фонда дикой природы, не раздумывая бросился в воду на его спасение. Адреналин, вероятно, ослепил его, и в этот момент он не осознавал всей опасности своего поступка. Спасение медведя могло обернуться для него трагедией. Но в этот раз риск оправдал себя. Лапы зверя отказывали, и без вмешательства Адама он непременно бы утонул. До берега оставалось более 15 метров, когда на место происшествия прибыли спасатели. Однако медведь оказался слишком тяжелым, чтобы его можно было поднять в лодку. Взвалив на себя парализованного хищника, Адам самостоятельно поплыл к берегу, преодолевая сопротивление воды. Казалось, прошла целая вечность, прежде чем они выбрались на сушу. Наконец, дикий зверь смог вернуться в свою естественную среду обитания. Адам даже успел с ним попрощаться, понимая, что его смелость спасла жизнь этому медведю. Не у всех хватило бы смелости на такой поступок, ведь одним движением лапы этот хищник мог бы нанести ему смертельный удар. Но, похоже, это как раз тот случай, когда смело можно произнести «безумству храбрых поем мы славу». Адам стал примером того, как любовь к природе и бескорыстная помощь могут творить настоящие чудеса. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.